Наконец-то доехал я до Курска. Тут целые экшены, приключения. Целые сутки. Очень интересная ситуация была, пока ехали. Бабушка, божий одуванчик, 85 лет, поехала к сыну в Курск с Краснодара. Вон они впереди иду, они встретились. Воссоединение было настоящее такое, эмоциональное. Она поехала и не взяла номер телефона. Мы всем вагоном искали телефон, нашли его через контакты, написали. Он приехал и встретил. Она так переживала, что она все забыла. Как-то так.